Приветствую вас, уважаемые телезрители. Вы смотрите традиционное еженедельное интервью с главой Ингушетии Юнусбеком Андреевичем. Ассаламу алейкум, здравствуйте. Алейкум салам. Начнем, пожалуй, с главного молодежного события в жизни СКФО, форум «Машук». Я знаю, что вы выезжали в окружную столицу для участия в официальном открытии форума. Вопрос. Вот мы каждый раз обозначаем тот момент, что очень важно обновлять состав команды представителей от нашего региона на Машуке. Какое-то время даже были там маленькие проблемы с этим. Но вот как вам сейчас, вот нынешний состав, насколько он обновлен, на ваш взгляд, и удалось ли вам познакомиться с какими-нибудь проектами наших ребят? Если да, то вот насколько они интересны и имеют место быть в жизни? Ну, команда, в принципе, она обновлена и где-то на 80%. Там новые люди все. И здесь задача не в том, чтобы обновить, а задача в том, чтобы были рабочие проекты. И те проекты, которые там имеют продолжение, и они могут по-новому войти или претендовать на получение грантов, у них, во-первых, больше шансов получить гранты, во-вторых, они более такие перспективные проекты, то есть не мыльные пузыри, которые там лопнули на каком-то этапе. Поэтому команда, она обновленная, но даже те, кто с предыдущих там, лет кто занимается, они тоже мотивированы, знают, для чего они идут в эти проекты. Там все проекты интересны, в том числе и развитие детского спорта, и телевизионная тема, передача определенного направления, и строительный сектор, и социальный блок. Где-то я могу там согласиться, не согласиться, но с таким гуманитарным направлением этого социального блока. Но тем не менее оно имеет место быть, и имеет место быть сама работа, сам процесс. Поэтому я доволен проектом и надеюсь, что у нас ряд проектов пройдет гранты. Вы также с губернатором Владимиром Владимировым посетили ряд разных предприятий. Вот мне интересно, насколько эти предприятия интересны вот в плане перенятия какого-то опыта для вот нас. Ну, во-первых, и что по воде, что по заводу производства различных упаковочных материалов, для нас это интересно. Тем более мне было приятно, что завод упаковочных материалов под заказ наших предприниматели уже работают, то есть нам поступает оттуда уже материалы, и у них уже есть взаимодействие с нашими предпринимателями. И взаимодействие, оно может быть на уровне там заказывают там, а второе взаимодействие это может быть на уровне у нас определенные цеха там или производство, так сказать. Поэтому в этом плане наши специалисты проговорят между собой. Ну, по крайней мере, даже если этого не будет, то мы можем у них, минуя посредников, напрямую уже у дирекции завода заказывать и в целом для государственных нужд, и для частных предпринимателей, которые производят в республике там вещи, продукцию. Они могут уже, пользуясь нашими вот этим взаимодействием, могут напрямую, минуя посредников, этот заказ. Для них это в любом случае на порядок дешевле и оперативный. Если брать завод по воде, там как раз наш земляк Истамиров работает, и он выкупил это предприятие. Оно стояло там, вот, довольно богатая территория, но стояло, построили и забыли, для чего построили, так будем говорить. Сейчас он начинает производство, и у меня просто было время до Машука, часа 2-3, я просто с губернатора попросил, и Владимир Владимирович мне дал добро на это, и мы вместе там вот объехали, проверили вот эти проекты, объекты. Вот меньше месяца осталось до нового учебного года. Насколько учреждения образовательные нашей республики готовы открыть свои двери 1 сентября? И если брать вопрос обеспечения безопасности именно тех школ, которые у нас построены вдоль оживленных дорог, потому что очень актуальная тема, решается ли этот вопрос? Я знаю, что недавно на этой неделе также проводили отдельные совещания на эту тему. Мы готовы. Даже я не буду говорить, там, если не было бы там, и сейчас, понятно, там 85% готовы, но все равно я говорю 100% готовы. Почему? Потому что никто не позволит, чтобы школа была не готова к новому учебному году. Конечно, 1 сентября, дали, все дети пойдут в школу, и все будет нормально. В том числе и по капитальному ремонту, и по текущему ремонту, и по приведению в порядок целой территории, учебникам по всем классам. Ну, по всем направлениям мы готовы. Насчет безопасности именно дорожного направления, дорожной безопасности или безопасности на дорогах, как говорят, здесь мы, конечно, принимаем меры.
в том числе и в районе Абигу. Там будет в ближайшее время светофор уже стоять, управляемый, и там же будет типа лежачих полицейских. Там сложно, конечно, на федеральной трассе это делать, но тем не менее. И примерно уже не светофор, а лежачий полицейский, разметка будет в том числе с указателем в районе Гамурзиева. Там тоже у нас были проблемы. В районе школы 1500 метров, там тоже будет светофор, остановки, пешеходки, тоже все будет организовано. Ну и максимальные тротуары там и к другим новым школам. Я просто хотел бы призвать родителей, что это главнейшая обязанность родителей, не отправлять детей в школу, наблюдая в окна, как они в школу добираются. Слава Всевышнему, у нас в каждой семье почти есть взрослые дети, которые могут детей отвезти в школу, привезти со школы. Особенно 1, 2, 3, 4 класс. Я просил бы самих тоже не искать тысячи причин, чтобы это делать, а просто делайте это и все. Просто сделайте. Если вы не будете этим следить, кто же будет? Конечно, нам они нужны. Давайте, родители, тоже не снимать себе ответственность и постарайтесь за руку своих детей водить в школу и обратно. А так мы, конечно, создаем условия и создаем, минимизируем угрозу безопасности детей на дорогах. Тем более у нас буквально там за 10 дней до 1 сентября или за 8 дней будет уже такая хорошая акция рекламы, там, внимание, дети на дорогах, там, и так далее, и так далее. Ряд там вещей плановых, которые проводят и общественные организации, и муниципальные власти, и особенно МВД по Республике Ингушетия. Вот помимо новой школы в столице на 1500 ученических мест, ожидается ли открытие каких-то новых школ или детских садов в этом учебном году в республике, хотя бы до конца года? И есть ли в этом какая-то такая сейчас острая необходимость открывать новые учебные заведения в других районах и городах? Есть необходимость. К счастью, я уже сбился со счета, я даже сейчас не могу вам сказать, так что надо все гадать, да, там и на Бегу школа, которая с 1 сентября там двери откроют свои, там уже новые, там с нуля все дети, учителя там все зайдут. И 1500 мест школа, и так, я даже сейчас вспомнить не могу, у нас где-то и 5 школ, и 4 детских садика, поэтому, к счастью, я говорю еще раз, мы уже забываем, что они есть, эти объекты. А так, конечно, необходимость еще есть. У нас есть необходимость строительства школ и в Сурхахах, и в Викажево, и в Инарках, и в других населенных пунктах, но и есть реконструкция школ, потому что старых школ все-таки много. Поэтому эта проблема, она есть, но она уже не такая ярко выражена, как было там буквально 5 лет назад. Закрывая этот вопрос, сейчас многие в интернете пишут касательно школы, которая открывается в этом году в столице на 1500 ученических мест, что, возможно, эта школа окажется полупустой, и как это будет выглядеть на фоне того, что школа Марем и гимназия Магас, наоборот, переполнена. Я знаю, что ведется какая-то работа определенная по решению этой проблемы, по поиску этого баланса. Как продвигается эта работа и будет ли школа запущена? Да, школа будет запущена, я уже определил и сказал, там и 2 категории населения, которые в Магасе живут, это те, которые купили жилье, живут в Магасе, и семьи живут, то есть они постоянно здесь живут. И вторая категория, те, которые снимают жилье, живут в Магасе. Вот эти 2 категории, они имеют право, конечно, в школе, которая приписан этот дом, они детей обязаны сдавать там или имеют право. Но при этом школа тоже не безразмерная. Если бы не было бы школы на 1500 мест, тогда я понимаю, да, какой-то выход надо найти. Но если у нас есть школа на 1500 мест, независимо от расстояния, а там в радиусе 3 километров там выделяется автобус, да, а там и 3 километров нет, если так брать. Для жильцов они могут спокойно детей туда водить, возить, пешком водить, пожалуйста, там, идти там, 15 минут, 20 минут, пожалуйста, детей водите в школу. Поэтому мы здесь, конечно, вот этот планку делаем, я очень жестко дал по этому поводу замечания, и родители должны это все понимать. То есть до какого-то вот заявления, кто первый написал, вот они проходят, а остальные все, конечно, детей будут водить в школу на 1500 мест. Это одно. И второе, мы будем проверять в этих школах, где дети уже учатся, перепроверять будем, кто там ввел в заблуждение, не проживая там в Магасе. И мы будем делать в том числе
нехорошее слово, облаву, но все равно проверки будем делать по поводу детей, когда это тоже все видят, все в наглую это все делают. И учителя эти, педагоги видят, и директора видят, но при этом пытаются сказать, что дети, они магасовские. Когда рано утром детей привозят там, и вечером увозят обратно с магаса. Все это видят. Но при этом каждый ребенок якобы где-то зарегистрирован. Здесь мы будем разбираться в том числе и в административном плане наказывать тех, кто у себя там прописал. Или власти города, которые дали эти справки, ну, левые справки, так будем говорить. Поэтому вот здесь работа, она идет, и максимально сделаем так, чтобы школа на 1500 мест была заполнена. Но это одно. И второе, нет такой самоцели сегодня ее просто заполнить. У нас есть задача разгрузить школы Магас, это лицей и школу Марем, и создать условия в городе Магасе для всех детей, которые могли бы здесь учиться. Поговорим о сельском хозяйстве. Ингушетия на первом месте среди субъектов СКФО по урожайности. 33 центнера с 1 гектара – это средняя урожайность. Будут ли поощрены именно те предприятия, которые у нас в передовиках? Понятно, что не все предприятия наверняка дали этот результат. И какие культуры у нас, например, вот пострадали в этом году? Потому что, что бы мы ни говорили, мы знаем, что как раз-таки в этом же округе этим летом очень странные погодные условия были. Были обильные дожди, была затяжная засуха. Поощрение должно быть не только ГУПов, директоров, но и КФХ, и личное подсобное хозяйство. Я думаю, что Министерство сельского хозяйства спланирует, и когда мы завершим и будем праздновать, отмечать события, когда мы поощрим. В том числе, вы знаете, что в этом году мы уже одного-двух представителей сельского хозяйства представили и наградили уже государственными наградами. Поэтому, конечно, будут и наши ведомственные награды, республиканские награды, и поощрим. И хочу сказать сегодня спасибо всем сельхозпроизводителям, которые сделали все, чтобы республика была не в конце по темпам роста, не только по урожайности, а вообще по темпам роста, по новой продукции там, ну и так далее. Мы довольно серьезно работаем над программой обеспечения собственным продуктом республики, поэтому, конечно, будем дальше это продолжать. Я не думаю здесь, что какая-то есть особая проблема в том, чтобы не выдержать вот такое направление, вот такой цикл. Поощрение будет, обязательно сделаем. Вопрос по загубленному или там, погубленному урожаю, да. У нас есть тема, мы, в принципе, давно наблюдали и увидели, что в Малгобекском районе, в Сунжинском части района тоже у нас есть проблема с кукурузой. И я сам лично выезжал уже в 3 местах, смотрел, и реально початки не вышли, кукуруза не появилась, а там, где появилась, она высохла. То есть это все отсутствие влаги. Там где-то должно быть по нормативам, но не ниже там 20%, не помню, какой норматив там есть. Поэтому было принято решение провести заседание ЧС в муниципальных образованиях и уже на уровне республики объявить ЧС в этих районах и уже претендовать на компенсацию и крестьянским фермерским хозяйствам, и ГУПам, и личным подсобным хозяйствам, если получится, на компенсацию вот потерянного урожая. По итогам инспекционной поездки в Малгобекский район вы заявили, что в отношении подрядчиков, которые нарушают сроки строительства, нужно применять штрафные санкции. Об этом вы заявили после того, как побывали на площадке, где строятся многоквартирные дома для жителей оползневой зоны. Насколько там нарушены вот эти самые сроки? И много ли у нас, например, долгостроев в общем в республике? Неужели вот ситуация настолько плачевна, что приходится уже принимать это санкции? Нет, ситуация не плачевна. У нас нет таких так называемых долгостроев. У нас нет, к счастью. Мы все же строим и достраиваем. Но есть все-таки срывы сроков где-то на полгода, на 8 месяцев, а то и на год. Это есть. Мы это наблюдаем. Это единичные случаи. Но здесь, что меня удивляет, то ли и предыдущий председатель правительства с учетом со сферой там, строительного комплекса. Помощник, советник мой, Булгучев Руслан, тоже со сферы строительства, то есть своего не сдает или не выдает, типа такого. Конечно, они не совсем правильно сформатировали вот эти договорные обязательства. У нас много проблем долгостроя, если брать там частного сектора, это в Магасе, да, и ряде других там городов, где не смотрят за частным сектором, не за частным, а инвестиционным, коммерческим сектором. Поэтому
Мной было это принято решение сделать максимально, создать условия, составить там градацию ответственности, критерии ответственности тех строителей, которые ранг по закону, и жестко подписать эти условия. Почему? Потому что если просроченный день сегодня, если договора правильно делать, ну, довольно большие штрафные санкции тому или иному застройщику или там инвестору. Поэтому мы это сейчас предупредили, сделали, и я думаю, что в ближайшее время мы здесь наладим, по крайней мере, порядок и заставим более оперативно, быстро строить. Ингушетия будет принимать участие в конкурсе Минпромторга по приоритетным инвестиционным проектам. Об этом стало известно после вашего совещания по итогам визита в Ингушетию министра промышленности и торговли России. Располагаем ли мы вот достаточными резервными возможностями для того, чтобы заявить о себе? Мы можем, мы располагаем, мы в состоянии конкурировать в том числе. И 18 числа у нас будет совещание у заместителя министра по промышленной торговли России. И там мы окончательно, в том числе, обсудим ряд проектов, в том числе этот вопрос. Поэтому нам бояться здесь ничего не надо, даже если мы небольшими там объемами войдем в эту программу. Ну, все начинается с нуля, да, вот. А дальше, я думаю, что все нормально пойдет. Поэтому мы много проектов уже реализовывали, даже те, которые тогда казались космическими, так будем говорить. Ну, никто не верил, там, некоторые даже сами чиновники не верили, а это все получилось. Поэтому мы здесь не должны бояться, а наоборот, там, идти вперед и развиваться. Темп налоговых поступлений в бюджет республики составил 108%. Об этом на встрече с вами заявил начальник управления Федеральной налоговой службы Ингушетии Тамерлан Вышегуров. Он также отметил, что впервые отмечается рост поступлений в местные бюджеты по всем районным городам. Вот, интересно, как так получилось? Ведь лет 5-10 назад мы не думали даже о таких результатах. Здесь все равно я недоволен темпом роста. Почему? Потому что есть много еще не выведенных из тени адресов, коммерческих и так далее. Это одно. Второе, в том числе недоволен и результатами работы местных органов власти. Да, мы уже где-то на каком-то участке на проценты урезаем, у них тоже субсидирование, они вынуждены там уже шевелиться. Я думаю, что у них, не думаю, уверен, у них еще больше потенциал, они могут еще больше собрать. Дело даже не в том, что деньги как собирают, а дело в том, что мы человека привлечаем к тому, что он должен платить налог. И еще одна тема, которую я там дал поручение, это все-таки, особенно в муниципальных образованиях, в сельских поселениях, показывать, куда эти налоги идут, те деньги, которые остаются у них. То есть, если там есть, грубо говоря, 100 тысяч рублей в селе, и сказать, вот 100 тысяч рублей мы налоги собрали, эти деньги идут на тротуар возле школы, или освещение школы, или освещение мечети, то есть на социальные или другие объекты этого села. Тогда люди с большим удовольствием будут давать налоги, сдавать, и больше будут играть по этим правилам игры. Также вот на этой неделе вы встречались с членами Совета ТЭИПов и примирительной комиссии, говорили о обстановке в регионе в целом и об их работе. Но вот как вы оцениваете деятельность этих двух институтов и о каких темах шла речь? Ну, мы там говорили, что буквально за 2 или 3 месяца они более 60 таких конфликтных ситуаций разрулили, довольно серьезно, которые могли бы перевести в кровопролитие. Некоторые ситуации они ночами стояли, ночами. Ну, даже в случае, если взять в Кантрише, похищение невесты и так далее. И люди, которые говорят, что Совет ТЭИПов или Совет старейшин, институт не нужен, они просто не соприкасались с проблемой, с бедой. Не дай бог, конечно, им никому не желаю. А вот те, которые соприкасались, которые поняли, насколько можно использовать Совет ТЭИПов, минимизировать распространение угрозы в адрес своих родственников, семьи, эти люди с удовольствием комментируют и говорят, что этот Совет ТЭИПов нужен. Они реально работают там за бесплатно. Просто за бесплатно работают, делают огромный пласт работы, поднимают, огромную работу делают в этом направлении. И мы будем продолжать эту практику. Вот по традиции о том, что пишут в социальных сетях, сейчас обсуждается судьба девочки, которая попала в ДТП в Челябинске, и многие задаются вопросом, почему до сих пор ее не госпитализировали в одну из московских клиник,
Кто должен за это отвечать и почему так тянут? Я так понимаю, это в какой-то степени и вопрос, адресованный руководству Республики Ингушетия. Может быть. Здесь я сегодня министру здравоохранения об этом говорил, и она должна быть более жестче в этих вопросах. Нельзя идти на поводу там, у родственников, которые искренне беспокоятся. Ну, у нас как получается в республике, то быстро-быстро в Москву. И даже тогда, когда это нет необходимости совершенно никакой. У нас хорошие специалисты. В Челябинске тоже сразу в Москву. Было бы в Екатеринбурге, тоже в Москву. Так не бывает. И кто просит это делать, это родственники, которые не являются специалистами, или какие-то общественники, или друзья, товарищи. У нас есть правила взаимодействия, там все в законе прописано. И поверьте, если бы эта девушка была бы угроза жизни без московских врачей, то они приехали бы туда в случае, если невозможно ее транспортировать. Там тоже есть свои причины. Или же ее отправили бы туда, в Москву. Но сегодня нет такой не было такой необходимости. Почему? Потому что я, в принципе, каждый день заслушаю по этой девочке, как только она туда попала, и министр мне докладывает. И сегодня там просьба сестры, которая ко мне обратилась, а другие куда обращались, я не знаю, в принципе. Я тоже там и дал команду объяснить этой девушке там, или там, сестре, вот этой девочке, которая там больная лежит, что ну, нет такой необходимости, не надо вам беспокоиться. Просто ждите решения. Есть министр здравоохранения, она работает, делает все, чтобы спасти ребенка этого. Поэтому здесь для всех должно быть понятно, что это я не назвал шантажом, но это каким-то образом набрать себе дивиденды, что я стоял за тем, чтобы сопроводить Москву. Это не надо. Уйдите от этих там нехороших вещей и не мешайте, не вмешивайтесь. У нас есть там и община и так далее, и так далее. Ну, сегодня мне министр доложил, что уже самолет есть, ее там эвакуируют в Москву, но тем не менее и в Москве там найдется, когда она в Москве будет, тут же найдется другой человек. Другой брат, сват там, или кто-то этой девчонки, этого ребенка, который скажет, в Москве все плохо, давайте в Китай. Но мы же не можем за каждым бегать. Поэтому я министру сегодня дал команду, чтобы она каким-то образом людям объяснила, рассказала и на пальцах показала, что так делать не надо. Не надо мою работу мешаться. Почему? Потому что я сама знаю, что мне делать. Вот, например, вот так она должна сказать. И я не собираюсь здесь сейчас на поводу каждого из вас идти. Даже независимо, если родственник там, ну, можно один раз мягко сказать, но если когда родственник слишком переходит грань, ну, надо жестко обрубить и отфутболить даже в таких случаях. Почему? Потому что ну, нельзя настаивать, нельзя шантажировать, нельзя пытаться еще создать какие-то группы в сетях, в соцсетях и над этим спекулировать. Напоследок еще один вопрос. На этой неделе вы проводили очередной прием граждан. У вас уже на протяжении многих лет действуют вот разные инструменты общения с населением. Это и аккаунты в социальных сетях, это и ваша приемная, это и телепроект «Диалог с народом», и вот личные ваши приемы. Мне интересно, вот с годами, насколько изменился характер обращений, просьб от жителей республики? Что их волновало поначалу, вот, из того, что вы помните, вот, о чем они думают сегодня? Но в корне поменялось. Почему? Потому что раньше, конечно, большая часть обращений это погибшие, пострадавшие, невыплаченные компенсации и так далее. Потом вторым, третьим, четвертым пунктом тоже там было, когда жаловались на субсидии, на гранты, на это, на это. То есть вообще это все, вот оно довольно сильно напрягало, но потом это ушло в небытие. Поэтому сегодня тема обращения другая, качество обращения, да, вода, свет, газ, но это такие текущие вопросы. А глобально такого там преступного нет. Спасибо за интервью. Спасибо.